меня сбылась мечта, 15 лет работал без выходных, я недавно купил свой дом, я переехал в лес. Да, особо для меня не радуйтесь, по графику платежей у меня ипотека до 29 века будет. И там еще дом такой, знаете, каркасный, слышали когда-нибудь? Человек его продает, и он говорит, знаете, такую фразу: да я вообще его для себя строю. Человек часть своей души тебе дает. Он его для себя строил, лучшие материалы использовал. А потом -1, и ты в шубе кофе пьешь на кухне, потому что холодно нахуй. И ветер вот так. С таким еще звуком противно так. Пиздец, как холодно! Я первые 3 месяца, когда он скрипеть начал, продавцу звоню, говорю, а что он постоянно скрипит? Он, знаете, что мне отвечает? Дом, говорит, новый, он ходит, блядь. Дом, за который я плачу ипотеку, ходит. Сижу и думаю, не будет такого, что я проснулся, и он ушел нахуй куда-то. А я вот так в поле, блядь, в кровати сижу и такой, а где дом?